Здравствуйте. Индустриально-технический колледж, город Степногорск, при управлении образования Акмолинской области. Преподаватель Касьянов Оразбай Тимиртасович. Техническая эксплуатация дорожно-строительных машин. Квалификация машинист автомобильного крана. Предмет специальная технология. Тема урока подготовка автомобильного крана к эксплуатации. Воссоздание 2020 год. Тема сегодняшнего урока – это подготовка крана к эксплуатации. Данная тема входит в раздел к эксплуатации автомобильного крана. Цель сегодняшнего урока – изучить вместе со студентами правила подготовки автомобильных кранов к эксплуатации, виды и сроки технического освидетельствования крана, а также перечень необходимых документов для эксплуатации автомобильного крана. Автомобильный кран должен быть зарегистрирован в органах Гостехнадзора. Цель регистрации – это постановка автомобильного крана на учет, в дальнейшем, чтобы контролировать, сделать надзор и контроль за эксплуатацией автомобильного крана. Кроме этого, владелец автомобильного крана должен зарегистрировать кран в органах дорожной полиции. В органах дорожной полиции регистрируется само шасси, на котором смонтирован крановое оборудование. То есть дорожная полиция выдает на автомобильный кран регистрационные номера и техпаспорт, для того, чтобы автомобильный кран мог двигаться по дорогам общего назначения. Сама же крановая установка регистрируется в органах Гостехнадзора. Для регистрации в органах Гостехнадзора владельцам автомобильного крана подается заявление и с предоставлением паспорта автомобильного крана. Органы Гостехнадзора обязаны в течение 5 дней рассмотреть это заявление и ввести кран в эксплуатацию. Также в органах Гостехнадзора регистрируются краны, которые переданы другими владельцами, либо которые проходят капитальный ремонт, либо меняются какие-то узлы или механизмы на автомобильном кране, тоже они проходят перерегистрацию. Если автомобильный кран передается другому владельцу, в таких случаях тоже происходит перерегистрация автомобильного крана. В дальнейшем, если кран передается во временное пользование, тогда в акте передачи указывается какие дальнейшие функции, какой владелец будет заниматься регистрацией, перерегистрацией, а также освидетельством автомобильного крана. Если автомобильный кран командируется в другую область более чем на 3 месяца, тогда владелец автомобильного крана обязан оповестить местный орган Гостехнадзора о том, что автомобильный кран выезжает для работы в другой регион с указанием регистрационного номера крана, а также на срок, насколько он выбывает из данной области, и место, где он будет в дальнейшем работать. А также по прибытию в другое место, то есть в другую область, владелец автомобильного крана должен поставить в известность органов местного Гостехнадзора, что автомобильный кран прибыл с другого региона и будет производить работы на данном участке. Прежде чем впустить кран в эксплуатацию, автомобильный кран должен пройти техническое освидетельствование. Первичное техническое освидетельствование автомобильный кран получает на заводе-изготовитель. На заводе-изготовитель отдел технического контроля производит испытания крана, то есть производит статические испытания, динамические испытания, и результаты данного испытания они записывают в паспорт крана. С этим паспортом крана новый, можно сказать, кран, владелец, который приобрел данный автомобильный кран, все эти документы передает в органы Гостехнадзора. На основании этих записей в паспорте крана органы Гостехнадзора дают разрешение для ввода в эксплуатацию автомобильного крана. Это когда вот первичное, после изготовления. Следующее, это может быть внеочередной впуск крана в эксплуатацию. Это после ремонта или после
реконструкции. Ну, ремонт у нас, возможно, бывает капитальный ремонт, а реконструкция бывает, когда на автомобильном кране внесли какие-то изменения, то есть, возможно, там сделали вставку на стрелу, либо сделали замену лебедки, стреловой лебедки, либо грузовой лебедки. После этого крана обязательно, конечно, предприятием, которое производило этот капитальный ремонт, этот ремонтный завод, там есть тоже отдел технического контроля, который производит испытания динамические и статические. И опять же эти испытания не записывают в паспорт крана, и на основании этого органы Гостехнадзора тоже вводят кран в эксплуатацию. В дальнейшем, после того, как кран уже эксплуатируется организацией, владелец автомобильного крана, то есть руководитель данного предприятия, своим приказом назначает инженерно-технического работника по надзору за грузоподъемными машинами. Ну, в данном случае эти обязанности в основном возлагаются на главного инженера, либо на заместителя руководителя по производству. А также назначает еще инженерно-технический работник, который следит за исправным состоянием автомобильного крана. Ну, в данном случае это механик. Вот эти инженерно-технические работники в дальнейшем должны в период эксплуатации производить техническое освидетельствование крана. Существует два вида технического освидетельствования автомобильного крана. Это частичное освидетельствование крана, которое производится не реже одного раза в год, и полное техническое освидетельствование автомобильного крана, которое проводится не реже одного раза в 3 года. При частичном техническом освидетельствовании автомобильного крана производится только осмотр и проверка в работе. То есть статические и динамические испытания при этом не делаются. Что такое осмотр и проверка в работе? То есть осматриваются все металлоконструкции крана, то есть стреловое оборудование, выносные опоры, осматриваются механизмы крана, стреловая лебедка, грузовая лебедка, осматриваются приборы безопасности, также осматриваются приборы освещения и сигнализации. После того, как сделали осмотр комиссионно, делается запись в паспорте крана с указанием даты следующего освидетельствования. После этого кран в течение 12 месяцев можно эксплуатировать в дальнейшем. По истечении 3 года производится полное техническое освидетельствование. Но при полном техническом освидетельствовании уже производится также осмотр, проверка в работе крана, а также производятся статические и динамические испытания автомобильного крана. Как производятся статические испытания? Статические испытания производятся, кран устанавливается на ровную площадку, загружает его грузом, превышающим на 25% данных, и поднимает на расстояние от земли на 20-30 сантиметров и выдерживает в течение 10 минут. После этого, после 10 минут допускается поднятие выносных опор при статическом испытании на расстоянии 10 сантиметров. После того, как 10 минут заканчивается, груз опускается, и цель статического испытания – это проверка металлоконструкций и механизмов крана. В данном случае, после того, как груз опускается, визуально осматривается металлоконструкции крана, нет ли трещин, изгибов. Также целью статического испытания является проверка на устойчивость крана. То есть ставится груз, вывешивается в основном на перпендикулярно ребру опрокидывания для того, чтобы определить устойчивость, грузовую устойчивость автомобильного крана. Конечно, когда вы кран перегружаете выше номинальной грузоподъемности более на 25%, могут быть сработать, конечно, ограничители грузоподъемности. В таких случаях, конечно,
отключается датчик ограничителя грузоподъемности, чтобы кран мог поднять груз, который превышает его номинальную грузоподъемность. Следующее испытание – это идет динамические испытания. Динамические испытания крана проводятся грузом, превышающим его номинальную грузоподъемность на 10%. Здесь цель динамического испытания проверить механизмы крана, движения, а также тормоза. То есть каким это образом делается? Вывешивается груз, превышающий на 10%, и кран проверяется в движении. Многократное поднятие и опускание груза, а также поворотной площадки крана. При этом движение должно быть на минимальной скорости, и при этом, когда груз останавливается, должно все фиксироваться на месте. В данном случае у нас цель динамического испытания – это проверка механизмов крана, а также тормозов крана. После того, как произвели статические и динамические испытания, все результаты испытаний записываются в паспорт крана. На каждом, вот паспорт крана, все автомобильные краны оснащаются паспортом крана, где результаты испытаний записываются в паспорт крана, а также там уже записывается, когда должно быть следующее техническое освидетельствование крана, и описывается вся характеристика после проведения данного технического освидетельствования. Паспорт крана является основным технической документацией крана. В нем, кроме того, во время эксплуатации записываются, конечно, все результаты эксплуатации, а крановщик по мере необходимости в паспорте крана может найти тактико-технические характеристики крана, материалы, какие изготовлены, может быть, информацию взять по приборам безопасности, приборам освещения, сигнализации, а также информацию по механизмам крана. В процессе дальнейшей эксплуатации, я повторяю, что в паспорт крана записываются результаты технического освидетельствования, а также в паспорт крана записываются инженерно-технические работники, которые ответственны за эксплуатацию автомобильного крана. Итак, подведем итоги сегодняшнего урока. Цель сегодняшнего урока у нас была подготовка автомобильного крана к эксплуатации. Из сегодняшнего урока вы поняли, что прежде чем ввести кран в эксплуатацию, владелец крана обязан поставить его на учет в органах дорожной полиции, а также в органах гостехнадзора. Для того, чтобы органы гостехнадзора затем контролируют работу крана в эксплуатации. Также в сегодняшнем уроке мы узнали, что при проведении технического освидетельствования автомобильного крана проводятся статические испытания, проводятся динамические испытания, и, конечно, все эти результаты испытаний записываются в основной документ, который называется паспорт крана. Домашнее задание. Используя презентацию данного урока, а также используя интернет-ресурсы, изучить данную тему и сделать конспект по данной теме. Спасибо за внимание.